Абиссинская кошка очень проста и не требовательна в уходе. Главным условием правильного содержания породы является обеспечение животному сбалансированного питания, проведение систематических водных процедур, а также строгое соблюдение прививочного календаря и периодическая дегерметизация. Гладкая и короткая шерсть абиссинской кошки нуждается в минимальном уходе. Расчесывать домашнее животное нужно специальной металлической щеткой примерно один раз в неделю. Абиссинская кошка очень быстро и легко приучается к пользованию кошачьим туалетом, наполненным натуральными наполнителями. Порода достаточно чистоплотна. Периодически нужно подстригать животному когти, а также проверять состояние ушей и глаз. Скапливающиеся выделения нужно аккуратно удалять при помощи ватных тампонов или ватных палочек. Склонность породы к воспалительным заболеваниям десен требует повышенного внимания и профилактической чистки зубов. Небольшой шерстяной покров предполагает поддержание в помещении комфортной температуры. Обязательными являются прививки от основных заболеваний, включая панлейкопению, герповирусную инфекцию, калицивероз и бешенство.